Акын Смет в XIX веке, в самом начале, украл молодую жену у великого поэта Азербая. Последнее слово Акына Смета на суде старейшин. «Сожалеешь ли ты о содеянном?» — спросил судья старейшин. Что гляделся в озеро рябое от ветров холодных, не жалею, что не избегал любой работы, засыпал голодным, не жалею, что утрами умывался сажей, а ночами снегом, не жалею, что делился с добрым полной чашей, а с недобрым чаще, не жалею. Масло мне в дорогу не сбивало, добрая подруга, не жалею, что мечта о друге не сбывалась долгими ночами, не жалею, не качал я сына на колени, не ласкал ладонью, не жалею. Говорят, что счастье мчит оленем, не догнать началом, не жалею. У любой скалы меня встречала смерть своим кинжалом, не жалею. Об одном я только пожалею, что судьбу не повторить сначала. Об одном я только пожалею, что уйду, как ветерок по лицам, что уже ничем не заболею, что уже тоске не повторится. Об одном я только пожалею, сном последним в травах засыпаю, что не знал я никого милее женщины поэта Азербая. Олжас Сулейменов – большой и талантливый человек, каждый шаг которого, каждое выступление, суждение, слово порождают особую интеллектуальную реакцию в обществе. Эрудиция и утонченное системное мышление, умение панорамно охватывать огромный объем информации, судить о событиях масштабно, не теряя логические нити, всегда осеняли его искрометными решениями. Превосходный интеллектуально-поэтический стиль Олжаса Сулейменова, его метафоры и сравнения, образная проза давно стали народным достоянием. Людям важно, что в их жизни есть поэт-пророк. Творения Олжаса Сулейменова всегда вызывают самое искреннее удивление. Он всякий раз поражает нас новизной. Дерзкий в замыслах, непредсказуемый в грандиозных идеях, он воплощал их с поразительной силой, питаемой неиссякаемым творческим началом. Откуда оно? Что побуждает человека неизменно, из года в год предпринимать нравственные усилия, имеющие резонанс национального, а порой и планетарного масштаба? Ну, я думаю, что сам Олжас, он как такая огромная комета, он ворвался в духовное пространство Казахстана 60-х годов. Бывают поэты, которым судьбой дано выразить так много, достаточно для целого поколения, что вряд ли это кому удается. Олжас Умарович относится к роду таких поэтов, особенных поэтов. И когда появляется глиняная книга, это совершенно неисповедимый масштаб. Это настолько бесстрашное проникновение вглубь веков для того, чтобы преодолеть вот эти пороги того времени, с дня
и стремительно нас бросить, да, в пространство будущего. Разгадай, почему люди тянутся к звездам? Почему в наших песнях герой — это сокол? Почему все прекрасное, что он создал, человек, помолчав, называет высоким? Реки вспаивают поля, города над рекой в заре, и как сердце летит земля, перевитая жилами рек, нелегко проложить пути до туманных вчерашних звезд, но трудней на земле найти путь, что в сердце своем пронес, что рекою прошел по земле, что навеки связал города, что лучом бушевал во мгле, освещая твои года нелегко. У книг Олжаса Сулейменова и поэтических сборников, и исследовательских работ счастливая судьба. Они издавались в советские времена 100-тысячными тиражами. В день полета в космос Юрия Гагарина самолет разбрасывал над Алма-Атой тысячи листовок со стихами Олжаса Сулейменова, из которых через 7 дней родилась поэма «Земля, поклонись человеку». А потом была книга «Аз и я», жестоко раскритикованная идеологами режима. Она стала раритетом, попав вместе с ее создателем в опалу, но была безоговорочно принята народом. Писатель не тот, кто пишет, а тот, кого читают. Олжасу Сулейменову довелось, неустанно изучая духовный опыт кочевой цивилизации, разжечь в целом народе из проблесков исторического прозрения тот интерес к собственной истории, с которым народ шагнул в независимость. Это прекрасная, мощная книга. Эта книга свойственна нациеобразующее начало тогда. То есть вот такие книги, они формируют общество, формируют народ. В феврале 1989 года на Семипалатинском испытательном полигоне прогремел очередной ядерный взрыв. Мы собирались сегодня в 4 часа здесь провести собрание книголюбителей, а потом увидели, что книга может и подождать, и пригласили людей, которые любят жизнь, которые хотят бороться за жизнь на своей земле. Последней каплей для нас стало последнее атомное испытание 17 февраля на полигоне под Семипалатинском. Вырвался газ, радиоактивный газ. Никакие соображения обороны уже не заставят нас соглашаться с атомными полигонами на территории республики. Выступая вечером 25 февраля по республиканскому телевидению в рамках избирательной кампании перед выборами в Верховный Совет СССР, Олжас Сулейменов неожиданно для всех в прямом эфире рассказал о том, что радиоактивное облако, вырвавшись из-под земли после взрыва, накрыло город Курчатов. Он призвал всех тех, кому дорога земля Казахстана, прийти на митинг. 28 февраля к зданию Союза писателей Казахстана пришли тысячи людей. Я считаю, что мы сейчас должны организоваться в движение самое миролюбивое, самое мирное, самое интернациональное движение на земле. Мы назвали это движение «Невада», в надежде, что наши единомышленники в американском штате Невада, которые блокируют атомный полигон там, найдут в нас своих собратьев в победе. Это событие такого полной, значительной исторической насыщенности, так, или большого значения. Творцом вот этой атмосферы, так, можно было пародировать, скажем, кто-то кому-то дал задание, вот говорят, что там, кто-то чуть ли не президент. Невозможно, ни один чиновник высшего ранга не смог бы создать вот эту волну консолидированного, вдохновенного движения огромных масс людей. Обращение к председателю Верховного Совета СССР Горбачеву и к президенту США Бушу. Мы организовали антиядерное движение «Невада Семипалатинск»
чтобы бороться за прекращение испытаний ядерного оружия в Казахстане. Голос Олжаса Сулейменова, лидера антиядерного движения Невада-Семипалатинск, был услышан во всем мире. В течение последующих 5 лет сначала замолчал ядерный полигон на Новой Земле в России, затем в американском штате Невада, далее французский полигон на атолле Мараруа и ядерный полигон близ озера Лабнор в Китае. На стыке тысячелетий Олжас написал 2 вещи, которые, в общем, до сих пор не поняты до конца, я считаю. Это язык письма, которую как-то я невольно называю магией письма, потому что на самом деле это магия письма, понимаете, тайна письма, это искушение письма и так дальше. И вторая, конечно, терки в проистории. Казалось бы, вот и этого человеку хватает, и вдруг появляется книга, я бы даже ее назвал «Библия». Язык письма — это книга вот таких категорических явлений, она провиденческая книга. Это настолько выражает человека абсолютно неуемной, необоримой мысли. Человек не может остановиться в своей мысли, в своем поиске. В ЮНЕСКО более 10 лет я работал, и там эту же тему продвигал. Мы выдвинули проект «Великие переселения народов в доистории и в ранней истории». В доистории это палеолит, это неолит. Ранняя история это 4-е тысячелетие, и далее 3-е тысячелетие до нашей эры, 2-е и 1-е. Об этом я говорил и в той первой книге «Азия». Потом вышли «Язык письма», «Тюрки в доистории», «Улыбка Бога», пересекающиеся параллели, посвященные все вот этой самой теме. Собирание фундамента нашей общей истории. Жүрсем сағынарым, жабықсам шағынарым, анашым бір өзіңсің табынарым. Анашым шалқып күлсе, алдымда ұзақ жүрсе, жүрегім жыр толғайды. Көңілім ортаймайды, анасы бар адамда ешқашан қартаймайды. Жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды, анасы бар адамда ешқашан қартаймайды. Ошырған соң қарымым, қияға шырқарымым, бәйгеге өзім қосқан тұлпарымым. Анашым шалқып күлсе, алдымда ұзақ жүрсе. Олжасым бақытты болсын дейді. Олжасымның бақыты халқымның бақыты ма деп ойлаймын дейді. Апам әлі үмітін артып отыр келешекке. Апамның өзі де бақытты болсын. Қадір заматтар, аман есен болыңдар, дендері сау болсын. Осындай жерге келіп той-тойлап жүргендеріңе көп-көп рахмет сендерге. Мені Олжасымды құттықтап жүргендеріңе көп рахмет айтамын. Олжасыма Құдай жасына жас қосылсын де, есен аман болсын. Достары көп болсын, дұшмандары жоқ болсын Олжасымның. Тек қана қызық қуанышпен ғана жүруге жазсын Құдай. Мен
Осы отырған барлықтарың аман болыңдар, есен болыңдар. Дендерің сау болсын, бастарың аман болып, бауырларың түгел болсын. Есен аман қызық қуанышпен жүріңдер барлықтарың ер азаматтар. Аман есен болыңдар. Тек қана сендер осындай той-тойлап, қызық қуанышпен жүрулеріңе алсын Құдай. Тек қана тілейтінім сендерге денсаулық, бар байлық, денсаулық. Дендерің сау болсын, тек қана сендердің. Барлықтарыңның бастарың аман болып, бауырларың түгел болып, ылғи да осындай қызық қуанышта той-тойлап жүре беріңдер. Олжас Сулейменов всегда по-новому интересен, как звездное небо над головой, каждый раз даруя усталой душе ощущение жизни, точно глоток родниковой воды. Сколько еще может удивлять и радовать человек? Или талант большой личности и вправду величина безразмерная? Постороннему судить трудно. И в эту минуту не Бог он, нет, он сын своего народа. Он ощущает все незримые нити, связующие его со своим домом, со своим народом, со своей страной. И он продолжает творить.